приглашается Храпун Анна, детская музыкальная школа искусств, номер 20 города Минска. Учитель Чурзина Полина Евгеньевна, концертмейстер Зеленская Ольга Дмитриевна. Марченко, Искин Брюс. Коготки у нас совсем не сладкие, кискин блюз. Он словно мед на вкус. Кошки от любви мурлычут и мечтают. Если теле и сосиски нежно тают. Кискин блюз. Друг муха лапается и за оба уха. Кискин блюз, он словно мед на вкус. Кошки от любви мурлычут и мечтают. Если те их котлетки нежно тают. Кискин блюз. Тесно, из нее ты быстро сделай тесно. Кискин блюз, он словно мед на вкус. Кошки от любви мурлычут и мечтают. Если те их хоть теплые рыбки дают. Кискин блюз. В самом деле кискин блюз, душе моей и теле. И хоть мягкие наши лапки и тапки, коготки у нас совсем не сладкие. Кискин блюз, он словно мед на Храпун Анна, детская музыкальная школа искусств, номер 20 города Минска.